День песни отметили якутяне во всех уголках республики. В Якутске, несмотря на непогоду, жители и гости столицы подпевали любимые песни на площади Ленина. По традиции артисты театра, оперы и балета, творческие коллективы, ансамбли и хоры исполнили популярные песни на якутском и русском языках. День песни в Якутии отмечается в пятый раз и всегда находит отклик среди населения. Песня, она есть, когда народ еще существует, когда мы еще говорим на своем языке, да, наоборот, песня, она обогащает язык, культуру, сохранять. Если песни не будет, народа не будет.